Если вы всерьез задумались о приобретении камина в свой загородный дом, то стоит обратить внимание на серию ВТ каминных топок от компании Palazzetti. Камины этой серии не только позволят вам ежедневно восхищаться прекрасной картиной огня в широкоформатном очаге, но и при необходимости качественно обогреют ваш дом. Летом 2019 года в России компания Palazzetti презентовала свои новые технологичные топки серии ВТ, которые представлены в торгово-выставочном комплексе «Дворец печника» компании «Домотехника» в Санкт-Петербурге. В этих новых каминных топках идеально сочетается баланс эстетики и дизайна с широчайшими инженерными разработками итальянского бренда. Из новых особенностей можно выявить уникальную керамику внутри очага толщиной до 8 см, которая при своем равномерном нагреве способствует сохранению высокой температуры и приводит к полному сгоранию топлива и увеличению инфракрасного излучения тепла от камина. Кроме этого, в каминных топках серии ВТ качественно реализована система конвекционного распределения воздуха, которая при помощи турбины нагнетания способна обогреть целый дом. Эксклюзивная система вертикального открытия двери камина полностью исключает попадание даже незначительного количества дыма в помещение. Благодаря спроектированной усложненной системе выхода дымовых газов и дополнительного фильтра, камин ВТ будет забирать максимальное количество энергии от дров для последующей отдачи тепла в помещение. При этом выброс вредных веществ в атмосферу и загрязнение дымохода будет минимизировано. Каминами данной серии можно управлять как при помощи пульта и блока дистанционного управления, так и своим смартфоном через домашнюю сеть Wi-Fi. Каминные топки ВТ — это не только украшение вашей гостиной, но и продуманное отопительное оборудование, которое при необходимости сможет обогреть целый дом за счет системы воздушных потоков теплого конвекционного воздуха. Разжечь камин ВТ и увидеть его широкий функционал вы можете в торгово-выставочном комплексе «Дворец печника» компании «Домотехника» в Санкт-Петербурге. Все подробности и полезные ссылки в описании к видео.